Дорогие мои друзья, подписчики на мой канал. Отдыхаю, отрываюсь по полной. Пришел на море, день-то на прикольнице, около 4 вечера. Провести время на бережку. Здесь был загружен, ездил меховодцы, связанные с фурнитурой для видеокамеры Sony, но ничего не нашел. Но зато я купил себе паровар. Так что теперь вопрос моего кормления будет решен. Ну хорошо. Во-первых, буду всегда продуктами приготовленными стоять у плиты я не люблю. Как и всем моим знакомым. А кушать-то хочется. Хотят кушать тоже не совсем пристойно. Приготовленное, да? Выбрал вариант попроще, не попроще, да, а попрактичнее, поскольку образцы, которые самые дешевые, они себя не оправдывают, они очень часто слабые. Но это можно сказать немецкое качество. Ну вот. А то, что хотел для оборудования, видно, что нет такого. Хотел камеру, чтобы крепить было на шлем или на грудь, чтобы для съемок. Не нашел, буду в руке снимать. Ну, выйдет положение, нет проблем. У меня проблема в другом. Мне МТС качает деньги у меня, потому что когда я только приехал в Ялту, а в Симферополь, на самолете, это было давненько, месяца 4 назад, я купил себе МТС. Ну и похоже, там на 154 рубля стоит. Ну и вот это не похоже, не будет постоянно каждый месяц. Я пока понять не могу, что это выбрать. Пока, видать, не освободится этого дела, оно будет продолжаться. Вот думаю, как это лучше сделать. Попросить сына, там, он, находясь в Уфе, это мог сделать, поскольку я со всеми этими штуками еще не знаком. В это дело для меня новое, что постигаю. Ну вот так вот. Вот мы решили в любом случае. Попросил ребят из Эльдорадо, чтобы они это сделали. Говорит, мы этого можем сделать. Лучше к своему оператору обратились. Так сделайте, я вам заплачу. У нас, говорит, камеры мы не можем. Это все просто делать. Заходите сами самостоятельно, набираете там МТС. И там все разъяснено, как это сделать. А так у вас оператор возьмет 500 рублей, то есть у вас отключить еще. Ну вот так вот. Буду сам постигать, если ничего не получится. Ну, решаем. Погода очень шикарнейшая. Для загорания солнышко. Только к вечеру появилось, весь день было прохладно. И вот выбраться решил на солнечном пляже. Я не один, вот у меня находятся люди, вон, загораются. Как бы сказать, все вопросы, которые у меня были, я вам озвучил. Конечно. Ой, еще не отошел от дома, как приехал сюда, еще не там дома остался. Ну, втянусь. Завтра у меня еще будет выходной. По графику я отдыхаю. Так что, мои друзья и родственники, люблю, целую. Ну, друзья, подписчики, если вы желаете подписаться, подписывайтесь на канал Дяди Вани. До встречи, друзья, на моей страничке.